посвідчення виявляється доступ до реєстрації на автомобіль. У мене теж ведеться відеозапис. Согласно 35-й статті. Да, пункт, вы... пункт какой Пункт за те, що ви порушили правила дорожнього руху. Пункт, будь ласка, назовіть мені. Там 10, вам 10 пунктів. Да. Сейчас скажу. Посчитайте. Вот mm. Если, путь порушил, право, если я путь. уже порушил, это факт. Так. Несите мой протокол. А не протокол создается, постанова выносите. Ну постанову несите не мне. На ваших не так я уже нарушил. Да, вы вы мне уже даже... Вы кто вообще? Кто вы? А вы кто? Я вам представлюсь. Ось мое посвящение. Вы кто? Я же не знаю на кого складать постанову. Вот мое посвящение, двигайтесь. Это не посвящено. Долбыш Александр да. Володимирович, инспектор УПП в Одесской области, действует до 12.09.26. Ну, это... Есть. Это не посвящено. А что это такое? Ну, потому... А что это? Что тут написано? Что? Власнику посвящения, дозволено, сберегание, носение, это что? Не посвящено. Сберегание, это, это вам дозвол на сброю. Это посвящение, шановный. На зброю. А для, для, кого? Власник посвідчення. Тобто це является посвідчення. На Власник не... по, это наношение оружия у вас. Добре. Наношение. Наношение. На, ну, На, наношение так, а, тогда покажите мне, будь ласка. Кого? Удостоверение. Посвечение. Там написано посвечение. Там не написано посвечение. Это посвечение для вооружения. Это не до, во... до меня Это до органа, который выдавал эти документы. Ну, так хорошо, я тогда не... свои полномочия Слышь. вы должны подтверждать или нет? Я подтвердил, я вам, вам Полномочия на, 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 оружие? Что еще вам показать? Ваши документы? Мои? На основании да? чего? На основании пункта 1 статьи 35. -го. Несите Сказал, мне я, протокол тогда, а Там не протокол, там постанову выносите. Постанову, несите мне постанову, если я как уже нарушил. Не на ваших документах ее треба складать. Тогда эта статья не может подпадать под остановку. В ну в смысле? В прямом в смысле? смысле? Она тоже она что пытается там Щеба хочет умного вычитать? Умного? Да. Ну а каким да. я должен быть? Тупым что ли? Кажется, что там Оленем бы должен вычит, быть? Вычитать. По вашему мнению? Не, ну вы так читаете. Я как будто Конечно не читаю. Чешно, она читает, она читает из письма. Я подходить не буду.